Морщинистый палец уверенно побежал по карте шоссейных дорог и уткнулся в маленький кружок у австрийской границы. «Вот, пожалуйста, Зоймар, далековато ваш сынок ездил». Я изучил карту. Действительно, от Карловых Вар до Знойму 275 километров. Морщинистый палец уверенно побежал по карте шоссейных дорог и уткнулся в маленький кружок у австрийской границы. «Вот, пожалуйста, Зоймар, далековато ваш сынок ездил». Я изучил карту. Действительно, от Карловых Вар до Знойму 275 километров.